Hare Krishna, Nanda Kumara. Hare Krishna, Nanda Kumara. Hare Krishna, Nanda Kumara. Hare Krishna. Hare Krishna.
Let us chant together one beautiful prayer. Давайте споем вместе одну красивую молитву. I read it in English. Я прочитаю его по-английски. In a temple of Jews in Vrindavan. In a temple of Jews. В храме jewelry, бриллиантов в Вриндаване. You understand jewels? In a temple of jewels in Vrindavan. В храме с драгоценными камнями в Вриндаване. Underneath the desire tree. Под сенью древа желаний. Shri Shri Radha Govinda. Shri Shri Radha Govinda. Served by their most confidential associates. Которым служат их самые сокровенные слуги, приближенные. Sit upon an effulgent throne. Сидят на великолепном троне. I offer my humble obeisances unto them. Я предлагаю мои скромные поклоны. Омагьянт миданджас ягананджана шлакая шактиру британгина тасмай шриди брахмая. Sri Chaitanya Manavishtam Stavitam Yamutale Swayam Rupa Padamayam Dharati Swaradhyam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Jananda Shri Adharada Sri Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So now that Radha Govinda has appeared. И теперь Радха Говинда появились here in Russia. Здесь в России. It is a very special moment. Это особенный, очень особенный момент. People don't know what they're missing if they don't have service at the lotus feet of Radha. Люди не понимают, что они теряют, если они не служат Радхе Говинде. There's a particular sweetness. У них есть особая сладость. Living and serving in the association at the lotus feet of Radha. Есть особая сладость в общении и служении лотосным стопам Радхи Говинды. And if anybody has tasted this sweetness of worshiping Radha Krishna. И если у кого-то есть эта сладость поклонения Радхи Говинде. It is very hard not to become affected by it. Это очень трудно не заразиться этой сладостью от него. And devotees won't be able to go away so easily. И преданным не будет так просто отсюда уйти. Because something very deeply happens to them. Потому что что-то очень глубокое с ними будет происходить. I'm sure all of you have experienced a little glimpse of it in the last couple of days. Я уверен, что все из вас получили какое-то небольшое количество. There's something very special and sweet. Что-то очень особое и сладкое. Singing in front of Radha Govinda, dancing in front of Radha Govinda, танцевать перед Радхой Говиндой. Associating with devotees in front of Radha. Общаться с преданными в обществе Радхи Говинды. And it's kind of a pity that in all these years it took so long to establish Radha Govinda, Radha Krishna in Russia. Надо сказать, достаточно сожалеть можно о том, что Радха Говинда так долго приходили в Россию, что их долго не было здесь. It was just part of the past. Это часть прошлого была. In the past, our manager, the first person who came into Russia, he didn't understand this principle that there has to be Radha Krishna in people's hearts to blossom. И часть этого плана была связана с менеджером, который появился впервые в России, и он не понимал, что Радха Кришна должен появиться в сердцах российских преданных. And so people in the following years they never thought differently. They thought it has to be like that. Люди в прошлые годы не думали о том, что должно так быть. People tend to do what always has been done. Они делали то, что должно всегда было быть сделано. So nobody thought about it, that there should be a real change. Никто не думал об этом, что должны быть изменения на самом деле. Because once there's Radha Krishna, then it affects the heart of the devotees in a very deep and sweet way. Как только появляются Радха и Кришна, они влияют на сердца преданных очень глубоко. And once you give your heart to Radha Krishna, you can't take it back. И как только вы отдаете свое сердце Радхе Кришне, вы назад его уже не получите. It's not possible. Это просто невозможно.
Like we have seen so many Goni Thai temples opening and closing and moving. Мы видели столько храмов Горни Тай, которые открывались и закрывались, уходили. I have not seen in my whole 40 years of Krishna consciousness a single Radha Krishna temple being closed. Я не видел за все свои 40 лет сознания Кришны ни одного храма Радхи Кришны, который закрылись. You can give Krishna something better. Вы можете дать Кришне что-то лучшее. Just like for sure we wouldn't stay in this building for long. Ну, для показа мы можем остаться в этом здании надолго. It's just a matter of time that we will have a wonderful temple here. Custom-made. Это вопрос времени, что храм здесь хороший появится. It will happen automatically. Автоматически появится. The desire of the devotees for that we need a bigger temple. Already the temple was too small. Ну, это желание преданных, и храм должен становиться все больше, потому что храм был не таким большим. So, once there is Radha Krishna, a certain dynamic is coming into play. А как только Радха Кришна в игру вступает, очень динамично начинается все. And this dynamic sweeps everybody away. It sweeps like a wave, it sweeps everybody away. И она вымыла всех вокруг, эта динамическая волна. It is highly affecting devotees. Очень сильно влияет на преданных. And so this was the second step. Это был следующий шаг. The first step was really that Srila Prabhupada came to Moscow. Первый шаг, на самом деле, был, когда Шрила Прабхупада пришел в Москву. The next big thing that happened in Russia is the establishment of Sri Sri Radha Govinda in Omsk. Следующий большой шаг в России – это установление Радхи Говинды в Омске. And the next big thing, the third step, is the establishment of Sri Sri Radha Madhava in Moscow. И следующий большой шаг – это Sri Sri Radha Madhava и инсталляция в Москве. These are the most important events. Это наиболее важные, значимые события. It will affect devotees in a very deep way. People will now come from all over Russia to see Radha Govinda. Который в самой большой степени будет влиять на сердца преданных. Со всей России преданные люди будут съезжаться, посмотреть на Радху Говинду сюда. To Шикшастака. Я говорил Шикшастаке. On these festivals on the Black Sea and in the Ukrainian festival. На этих фестивалях на Черном море в Украине. One huge table with pictures of Radha Govinda, small, big, that people. Огромный стол с фотографиями Радхи Говинды. Postcards. Разного размера. Календарики. Появляйтесь в Омске. Приезжайте в Омск. Enter into Vrindavan and Omsk. Приезжайте во Вриндаван, Омск. See Radha Govinda, your life will never be the same. Посмотрите на Радху Говинду, увидите с ними, ваша жизнь никогда не будет прежней. People will come from all over Russia to see these deities. Приедут со всей России посмотреть на это. For many you can train devotees that know how to do deities worship. And they can go to other places. Они могут разъезжаться в другие места, в Москву. So that when Moscow starts there, Radha Krishna worship, that there's already some bases have been done elsewhere. People have been trained. В Москве тоже начнется поклонение Радхи Кришне. Что-то удивительное произойдет. Будут базы. That they don't start at point number one, at point zero. That they don't start at point zero, because they already have been trained here. И они не начнут с нуля, потому что кое-что уже здесь произошло. Omsk sets a trend for all of Russia. Это начало, это трамплин для всей России, Омск. That this is the start, how to have a temple, how to have deities, how to make devotees, how to preach Krishna consciousness on a complete different level. И это начало, как привлекать преданных, как поклоняться божествам, как проповедовать на совершенно другом уровне, качественно. And so we have to learn that now we are here in a different, we are definitely in a different space now. И у нас совершенно другое пространство, это нужно четко понять. Like before, even in class, you may turn your back to Shiji Goni Thai because they don't take offenses so seriously. Ну, например, во время вечернего Бхагавад-гиты класса можно спиной повернуться к Горни Тай, и они не воспринимают оскорбления. But now with Radha Govinda, we are very conscientious. Они очень внимательны. We should always sit in such a way that nobody turns his back to the deity. Таким образом нужно садиться, чтобы никто спиной к божествам не поворачивался. Because you can make offenses more easily. Потому что намного легче совершить оскорбление. And also devotees, just like for you, I give you an example. If you go into a Mormon temple in America. Если вы пойдете в храм в Америке. Everybody has to take a bath and dress himself in a particular kind of garments. Если есть храм в Америке, the Mormons.
А к мормонам, если вы придете, там надо перед тем, как зайти в храм, по полной омовении совершить. Если вы хотите зайти в храм, вы переодеваетесь, моетесь. Просто так туда не попасть. So in the same way, now that we have the deities, when we come to Radha Govinda, we should try to dress before in devotional clothes. Таким образом, если у нас есть божество Рады Говинды, перед тем, как сюда попасть, нужно одеваться в одежду преданного. It's not anymore the same. You're dancing in front of the Supreme Personality of Godhead in His particular form, His original form. И вы сейчас танцуете перед Верховной Личностью Бога. Для этого есть особая специальная форма. We should think about it, that we are entering now in a new phase of Krishna consciousness. Мы входим в новую фазу сознания. And we should dress nicely in devotee clothes when we come to the temple. We can change. Devotees can change nicely, leave all the working clothes behind. Можно рабочую одежду оставлять. Because in these dresses you drive in street cars, you drive in the traffic. Вы ездите на улице, машина, дым с ними. And sweat from the other, from the картошкас. Запах картошки везде. And so why should we bring this into the temple? Зачем это приносить в храм? You know, we should dress nicely, dance nicely. Одеваться хорошо, танцевать хорошо. Our ladies already dance nicely. Our ladies dance nicely for the deities. Because it's not, and we're not doing this for ourselves. We're doing this for the glory, to make Radha Krishna happy. We do this not for ourselves. We do this for the glory, to make Radha Krishna happy. I saw when I was in Mangalore, one of South India, I saw a Rath Yatra. In Mangalore, из южной Индии, я видел Ратха-ятру. And before the deities, so many people were performing. И перед божествами так много людей были. And there was a clown family. They were all this small. Семья клоунов. Лилипутс. Какого возраста они были? How do you call them? Dwarfs, yeah? Гномы. They were so funny. Такие смешные, забавные. They would push, jump over each other and push. Друг на друга прыгали, толкались. Everybody laughed heartily. Забирались, все смеялись. Why did they do this? They do this to give pleasure to the deities. Они зачем это делали? Чтобы доставить удовольствие божествам. It was beautiful to see how this dwarf family in front of the deities did all kinds of funny things. The deities almost fell from the rath cart. Было замечательно смотреть на то, как они друг на друга забираются, прыгают перед божествами. Божества чуть не выпали. Because they laughed so much about the funny things these people do, making faces like this, you know. Они сделали столько, что у людей у всех вот такие вот лица были. So all this was done for the glorification of the deity. Это все было для прославления божеств. So in the same way, we should sing very nicely. Поэтому мы должны петь очень красиво. In front of Radha Govinda, dance nicely. Танцевать перед ним. Beautiful kirtans. Очень красивый киртан. Bring beautiful flowers. Приносить очень красивые цветы. And in this way sets a standard, you know, it's a complete different life as Radha Krishna. И как только этот другой стандарт установлен, совершенно другая жизнь пойдет. It's not just we put the deities on the altar, we also change our whole life. Таким образом, когда мы поставили Раду Кришну, возвели на алтарь, вся жизнь наша изменилась. And so this prayer that we have that I read out in the beginning. И таким образом молитва, которую мы читали вначале. That's actually everybody should learn this prayer. Каждый на самом деле должен ее выучить. And when you go in front of the deities, then you recite this prayer. И когда мы появляемся перед божествами, мы должны вспоминать эту молитву. Because this prayer is given to us by the Goswamis to worship Shri Shri Radha Govinda. Потому что она дана нам Госвами. Для поклонения Раде и Говинде. And so maybe we should have this prayer also, you know, on a board. Somewhere. Может быть, даже поэтому ее разместим. Yes, I give it to you. It's there are three deities that we are worshiping. In the beginning, it's Radha Madhava, then it's Radha Govinda, then it's Radha Gopinath. And all of these three deities have particular prayer given by the Goswamis. To address the божеств, которым мы поклоняемся, это Рада Мадхава, Рада Говинда, в конце концов Рада Гопинат, и есть особые виды молитв для каждого из них, которые даны нам Госвами. So this prayer we should have on the wall, maybe beautifully decorated. Devotees when they go in front of the deities, they pray this prayer, and in this way we bring Radha Govinda in our life. Должна быть эта молитва где-то доступной и перед
тем, как мы появляемся перед Радой Говиндой, мы ее произносим. Берем какие-то цветы немного. Патрам пушпам палантуриям йоми бхактапаячати. If some Krishna's words, if somebody offers me in love and devotion some fruits, some flowers, some water, I will accept. Это стих, который Кришна говорит, если кто-то мне преподнесет с любовью и преданностью цветов, This is Radha Govinda. We can have pictures at home of Radha Govinda. Everybody should have pictures of Radha Govinda. Изображение дома каждый может иметь. Радха Говинда. And we should publish the glories of Radha Govinda all over Russia and Ukraine. И мы должны публиковать славу Радхи Говинды по всей России, Украине. Let people come from all over Russia. Чтобы люди приходили со всей России. One devotee came from Vladivostok. Из Владивостока теперь. To see this particular installation. Вот на эту инсталляцию. Именно на нее приехал. 4 hours, 5 hours flight, just to see the deity. 5 часов лететь просто для того, чтобы увидеть божественное. So we should also put in Mayapur TV. Майпур ТВ еще надо тоже провести сюда. Разные храмы. You can see the, every time I go on the internet, I can see Mangalarti in Los Angeles, I can see Mangalarti in London. So there should be Mangalarti, that Russian devotees, they can switch on. Mm-hmm. And the householders in the morning, they may be still in bed, they go and they can see. В общем, на этом Майпур ТВ можно смотреть Мангаларати в Лос-Анджелесе, можно смотреть в Лондоне, вот сейчас в Омск проведем, просыпается преданный, включает телевизор, вот Мангаларати смотрит. В Омском храме можно смотреть Мангаларати, специальный канал. Чтобы люди поняли, что-то чудесное здесь происходит, уже произошло. Something very incredible happened today. Чрезвычайно. That people have not been thinking that it is possible. Чтобы даже невозможно было подумать, что это случилось. I remember when I spoke first time with Шикшастака about it, his jaw dropped, you know. Его челюсть так отвалилась, когда я первый раз Шикшастаке про Бога это сказал. Is it possible? Это разве возможно? I said, you must do it. Вы должны это сделать. You must do it. Он должен это сделать. And you will see the deities take care of themselves. И вы увидите, божества сами о себе позаботились. He couldn't believe it initially. Он не мог поверить об этом вначале. And then he caught fire. He caught fire. А затем он загорелся. Like if somebody's in fire, he catches, he affects somebody else. Если кто-то горит, вот от него легко загорит, вот инфекция вот эта передается. Because он поймал. I remember 25 years ago. 25 лет назад. I in the same mood. В таком же настроении. I established these beautiful deities of Radha Govinda in Ireland. Я установил эти красивые божества Радха Говинды в Ирландии. This is Krishna. Здесь Кришна. This is Govinda ji. And I leave 300 photos here. 3 сотни фотографий здесь остались. For the pujaris. Для пуджари. So that they can see different ideas how to make Radha Govinda very beautiful. Разные способы, как сделать их красивыми. So many. Radhani, разные фотографии здесь. Ireland, в Ирландии. And, we see. A beautiful Shri completely gold, silver plated. It's as high as полностью золотое серебро. Очень высокие, в полный, вот, до потолка. These are the things that are certainly going to come. Вот это то, что по сути произойдет скоро здесь. And so many different dresses are there. И так много разных одежд. And different ways to paint the faces. И разные способы украшать лица. Очень красиво. So you will do the same thing. Мы то же самое сделаем. So therefore, I know a little bit. I have a taste for worshiping Radha Govinda. Because we just had 25 years anniversary, I was just there. Только что совсем недавно было 25 лет, они юбилей отмечали, и это особый вкус. Вот он. 26 years ago, I brought these deities. 26 лет назад я принес этих божеств. And everybody was shocked that I brought these deities and established them. И все были в шоке, как это вот я принес их туда и поставил. Thousands of devotees have seen these deities. Тысячи преданных видели там. And they can't forget them. И они не могут их забыть. So in the same way, you should do the same here.
То же самое вы должны сделать здесь. Now Radha Govinda has come here. It's for me, it is a very great source of satisfaction. Теперь Радха Говинда пришли сюда, и для Махараджа лично это очень большой источник удовлетворения. To be involved in this plot. Чтобы он вовлечен в этот. In this conspiracy. Вот это таинство. To establish Radha Govinda in Omsk. Чтобы установить Радху Говинду в Омске. With the other conspirators. The other conspirators. You know what conspiracy is? You do something, you know, in secret. He is one of them. И другие конспираторы тоже. He is one of these conspirators. Вот один конспиратор сидит. And Шикшастака is one of these conspirators. And so we did something that nobody could imagine. Сделали что-то, что никто не мог даже предположить, что произойдет. Get Radha Govinda, put them on a ship and bring them here. Взять Радху Говинду на корабль и сюда. And establish. И установить. People still can't understand it, or still can't believe that it actually happened. Понять это, поверить, что это произошло на самом деле. It was an amazing story, actually. Чудесная история на самом деле была. So now we should all unite nicely. Теперь мы должны все объединиться. Work together and glorify these deities. Работать вместе и прославлять этих божеств, почитать их. And we should be very happy that we should pray to Radha Govinda. Мы должны быть очень счастливы, что мы должны молиться ради Говинды. Please take me away. Пожалуйста, забери меня отсюда. Take me away. Совсем. Yeah, take me away. Take me away. Забери меня, забери. Let me rest in the sweetness of your smile. Позволь мне покоиться в сладости твоей улыбки. In this way we create a very strong impression in our heart. И эта молитва даст очень сильное впечатление в наше сердце. And we develop a relationship to Krishna that we have never had before. И мы развиваем особые отношения с Кришной, которых у нас никогда до этого не было. We allow Radha Govinda to enter our heart. Мы позволим Раде Говинде войти в наше сердце. And which is full of dirt. Которое на самом деле полно грязи. We clean our heart by chanting Hare Krishna. Мы очищаем наше сердце воспеванием Хари Кришна. We serve Radha Govinda. Мы служим Раде Говинде. We sing their glories. Мы поем их славу. And in this way the whole Omsk yatra becomes Radha Govinda conscious. И таким образом вся омская ятра становится в сознании Рады Говинды. And people say to me, did you see Radha Govinda yesterday? И люди говорят, вы видели Раду Говинду вчера? It was unbelievable. I almost fainted. Я почти сознание потерял. Это было что-то невероятное. Say, yes, I didn't see, but the day before they were especially beautiful. Да. Я вчера не видел, а позавчера, ой, какие они были. And then I ate the prasad of Radha Govinda. А когда я прасад ел от Рады Говинды? I couldn't sleep all night. Я всю ночь не спал. So in this way, people are discussing these past and они обсуждают все вокруг, пожалуйста. And bring other people into this beautiful cult. Зовут других людей в этот красивый культ. This beautiful secret cult, the worship of Sri Sri Radha Govinda. Тайный на самом деле, красивый тайный культ поклонения Раде Говинды, почитания. So that people become affected all over the world. И таким образом люди заразятся по всему миру. So that we say, you have to pull your dhoti down. He has to pull his dhoti down over the knee. His leg is sticking out of his dhoti. Дхоти надо одеть на ногу. У кого-то там есть дхоти? На колено. Нужно опустить, да? No, you can sit like this, but you have to cover your leg. Нужно закрывать ноги. Здесь? Да? It's not a dhoti, okay. It's not big enough. I see. Main thing you are here. Самое главное, вы все равно здесь. Even if you can't cover your head. Даже если ноги закрыть не получается, вы здесь. Main thing you are here, you're chanting and dancing. Самое главное, вы здесь, вы воспеваете, танцуете. And hear the incredible information about Sri Sri Radha Govinda. Слушайте что-то невероятное о Раде Говинде. And let it affect your heart and carry you away. И дайте ей повлиять на ваше сердце и унести далеко с собой. To the shores of the beautiful island. На берег этого красивого острова. Where Radha Govinda are worshipped since time immemorial. Где Рада и Говинда почитаются с незапамятных времен.
Like, that's why we, you see, in Vrindavan, sometimes Krishna associates with Chandravali. И во Вриндаване мы видим, Кришна иногда общается с Чандравали. So, Radharani was a little angry about that. И Радхарани немножко злилась. Because Chandravali is on the other side. Чандравали с другой стороны. You know, there's Krishna, there's Radharani, and there's Chandravali. Знаете, есть Радхарани, есть Чандравали. So therefore, Radharani created a new island, which is called Navadvip. И поэтому Радхарани создала новый остров Навадвипа. Navadvip is a new island. Это новый остров. And that's in Mayapur. Он в Майпуре. And that's there's only Radharani there. И там только Радхарани. Chandravali cannot come. Чандравали не может туда прийти. And she brought Krishna there. И она туда Кришну привела. So therefore, that's the esoteric understanding of Mayapur. Therefore, Lord Chaitanya appeared in Mayapur. He didn't appear in Vrindavan because Mayapur is Radharani's place. Поэтому Господь Чайтанья появился именно в Майпуре. Он не во Вриндаване появился в Майпуре, потому что это место Радхарани. Навадвип – Навадвип – новый остров. Where Chandravali cannot go. Куда Чандравали не может появиться. And so in the same way, this is a very, very special place. Таким образом, Омск – это тоже очень-очень особенное место. And I was today, I was chanting happily in the garden. Я сегодня тоже думал, я счастливо воспевал в саду. And I thought, what is better? Я думал, что же лучше? To sit in a garden full of Russian cabbage. Сидеть в саду полном русской капусты. Having the wonderful Siberian sunshine on your head. Под славным сибирским солнцем, прям в лицо светило. Some картошка was chopping wood in the garden next door. Да, на соседнем участке картошку пололи. And I was chanting very happily. И очень счастливо было повторять там. I thought this is the greatest place on earth. Я думал, это самое лучшее место на земле. Everything was there. Все там было. The cabbage was there. Капуста там была. The sun of Siberia was there. Солнце Сибири там было. A картошка was chopping wood. Картошка пропалывали. And the holy name was there. И святое имя там было. And I showed this devotee. Вот I showed him a verse from Bhagavad Gita. And that is Esha Stiti Pramastita Chayam Prapya Vimuyate Stilvasyam Anta Kalipi Brahma Nirvana Richati. And that is this verse from Bhagavad Gita. I will find it for you. One second. It's where is it? Whoops. Bhagavad Gita. Bhagavad Gita 272. Here it is. So the verse is, I was sitting there in the garden, in the middle of the cabbage, beautiful Siberian sun, Katoshka is cutting wood, and I was chanting Hare Krishna, and the verse is, this is a way of spiritual and godly life after attaining which a man is not bewildered. If one is just situated even at the hour of death, one can enter into the kingdom of God. I was completely in ecstasy. В полном экстазе был. Стих таков. Есть способ духовной и божественной жизни, после обретения которого человек обратно не возвращается. Если он даже находится при смерти, он может попасть в Царство Бога. Yes. So now you have everything. Now you have everything. Теперь у нас есть все. Now that you have Radha Govinda, that's all what you need. Когда у нас есть Радха Говинда, у нас есть все, что нам нужно. You have Radha Govinda, you have some holy name. Радха Говинда есть, у нас есть святое имя. Prasadam. У нас есть Prasad. You have association of devotees. У нас есть общение с преданными. I think the weather is very good in this part of the world, particularly in summer. Погода здесь очень хорошая в этой части. And even in winter, I prefer to be in Siberia than in Moscow. И даже зимой я предпочитаю быть в Сибири, чем в Москве. In Moscow it may not be so cold. Может быть, в Москве не так холодно? But you have no sunshine.
Но солнца-то нет. You always see dark skies. Очень темное небо там. Whereas here, at least, that's why it is so cold. At least sometimes you have sun. Поэтому здесь и так холодно, потому что здесь солнце видно, облаков нет. I have been here two winters. Я был здесь две зимы. And I thought this is not bad at all. Я подумал, не так уж это и плохо, в общем-то. You know, it is dry cold. Это сухой холод там. You know, if it's wet cold, that's wet cold is very difficult to tolerate. Да, очень трудно переносить влажный сырой холод. А здесь? This place has dry cold in winter. Сухой холод зимой, солнце. The birds are so hungry that they jump, that they eat from your hands. Птицы настолько голодные, что просто с рук едят. You have banya. Баня есть. You have nice vegetables. Хорошие фрукты. And you have borscht. Борщ. And you have radagvina. И есть радагвина. What more? Что еще? Bliss of Siberia. Самое благословение. We are almost here in Siberia, isn't it? Почти что. Beginning of Siberia. Yeah. Начало Сибири. And you will find that this place becomes a center for many devotees to come. И вы увидите, это место станет центром, куда стекаются многие. Just like people go to the Barnaul festival. Как люди стекаются в Барнаульский, на Барнаульский фестиваль. Right after that, there should be the festival here. Да, сразу после этого должно быть и здесь фестиваль. Надо организовать его. Может быть, Джанмаштами там, Радхаштами здесь. Или может быть, Джанмаштами здесь. Большой фестиваль должен здесь быть каждый год. And if they can, we can have the Janmashtami, the Radhashtami, and then we invite people from all over Russia to come. И если мы не сможем Janmashtami сделать, тогда мы будем делать Радхаштами, и со всего мира будем приглашать людей. And here they become initiated in the mysterious cult of the worship of Shri Shri Radha Govinda. И таким образом они будут увлекаться в таинственный культ поклонения Раде Говинде. They will never forget it. И они никогда этого не забудут. They will come again and again for the rest of their life. И они будут появляться, приезжать сюда до конца своей жизни. Снова и снова. Каждый, кто отдыхал в красивой улыбке Радхи Говинды и очень красивой улыбке Шримати Радхарани, он поражен. И он никогда не забудет этот опыт. Personally, I think you're most fortunate. Поэтому я думаю, эти личности наиболее удачливы. For the last 25 years we have been preaching in Russia more. Since 1972 Шрила Прабхупада came. Прошло даже больше. Шрила Прабхупада в 72-м приезжал. And now it's 2012 almost. А сейчас почти что 2012. That means 40 years passed by. Это значит прошло 40 лет. Till Radha Krishna came to Russia. До тех пор, пока Радха Кришна пришли в Россию. Этого не было за последние 20-30 лет. But now they're here. А теперь они здесь. And so we are very fortunate. So many devotees that have come and gone, they never had this special taste. Поэтому мы очень удачливы. Многие преданные пришли, ушли, но у них не было вот этого особого вкуса появилось. They never had this experience standing in front of Radha Krishna on Russian soil. У них теперь есть этот опыт смотреть на Раду и Кришну на русской земле. And maybe that's the reason why sometimes people go, because they have not lost their heart. Может быть, в этом причина. They've not lost their heart to the deities. Уходили. Они не потеряли сердце у божества. Because if you stand in front of Radha Govinda, you become affected, you lose your heart. Потому что когда вы перед Радой Говиндой находитесь, вы получаете это впечатление, вы просто потеряли сердце. So in that sense, devotees in Omsk are extremely fortunate. В этом смысле омские преданные чрезвычайно удачливы. It's already a great fortune to come to the Hare Krishna movement. Это действительно очень большая удача прийти в движение Хари Кришна. To be initiated by Srila Prabhupada one time said to find a genuine spiritual master. Шрила Прабхупада говорил, большая удача найти подлинного духовного учителя, то есть
As if a tortoise who lives in the ocean. Как черепаха, которая живет в океане. That comes out every 1,000 years to breathe. Поднимается раз в тысячу лет вздохнуть. And when it comes out, there happen to be a big piece of wood, and there's a hole in it, and she sticks her head through the hole. И должна быть доска в этой доске отверстие, и вот она всплывает туда и должна туда попасть. This rare is to actually find a genuine spiritual master. Вот таковы шансы найти действительно настоящего духовного учителя. Так что мы чрезвычайно удачливы. I've met Srila Prabhupada and the gurus in the disciplic session coming from Srila Prabhupada. Что мы встретили Шилу Прабхупаду, что мы встретили гуру, который находится в ученической преемственности у Шилы Прабхупады. Very rare. Devotees are so rare, so special. Преданные настолько редки, настолько особенные, we should always highly appreciate. Что мы должны очень сильно ценить всегда их. Like yesterday, I said that we have come alone. Вчера мы говорили, что мы пришли одни. Where are your friends? Вы пришли одни. А где ваши друзья? Where are your family members? Где ваша семья? Where are your friends from the university? Сокурсники. Or from high school? Или одноклассники. Or from ground school? Where are your ground school? С младшей школы, с садика, с яслей. Где они все? Elementary school. Elementary school. Начальные классы. Where's everybody? Где они все? Nobody's here. Никого. The only people is that are here are you. Единственные, кто пришел, то вы. Like there's a book that was discovered in 1945. В 1945 году есть книга, ее открыли тогда. It is called the Gospel of Thomas. Она называется Откровение Фомы. Евангелие от Фомы. According to Thomas. Thomas was one of the disciples of Jesus. Это был один из учеников Иисуса. And people knew, our scholars knew that it was a very ancient book. It was around since the very beginning, but it was lost. И все ученики знали, что это очень древнее писание, что оно существовало с самого начала, но оно было потеряно. It was rejected by the church. Оно было запрещено церковью. And therefore the monks of this particular monastery in Nag Hammadi in the desert of Egypt, they were hiding it. They didn't want to burn it. They were hiding it in a cave next close to it because they didn't want to know the bishop that they have these books. В египетском храме в пустыне были монахи, которые даже своему настоятелю не говорили, что у них есть это писание. Они прятали его от своих старших, хотели его сохранить. Why was this book rejected? Почему эта книга была запрещена? Because it talks about the pre-existence of the soul before this body. Потому что она говорит о существовании души до того, как она попадет в это тело. There are so many things in it which are not considered to be orthodox. Там много таких вещей, которые не принимаются ортодоксальной церковью. But which are very close to the Krishna consciousness. Очень близкие к сознанию Кришны. Which we would consider very orthodox, actually. Которую мы на самом деле считали бы очень ортодоксальными. See, there's one verse. Есть там один стих. And it says, "Congratulations to you all." Он говорит, поздравляем вас всех. That you have come alone. Что вы пришли одни. And so no scholar can understand what does it mean alone. И ни один ученик не может понять, что значит один. We can understand that. Мы можем это понять. Because we came alone. Потому что мы одни пришли. And the people Jesus talked to, his followers, they came alone. They left everything behind as well. И люди, с которыми Иисус говорил, они тоже пришли одни. Все они за собой оставили после себя. He was preaching, let the dead bury the dead. People asat sangha tyaga, reject bad association. Он говорил, пусть мертвые хоронят своих мертвецов, оставьте эту асат сангха тягу. Let the dead bury the dead means people who are spiritually dead. Let them take care of the other people. Мертвые хоронят мертвецов, значит, что они духовно мертвы, пусть они сами собой занимаются. But you follow me. Но вы за мной следуйте. So we can relate to that because Lord Chaitanya said, "Asat sangha tyaga, we should not associate with kamis." Мы можем на это опираться, потому что Господь Чайтанья говорил, "Асат сангха тяга", мы не должны общаться с карми. And devotees don't. И преданные на самом деле общаются. Nobody of us sits in a bar. Никто из нас не сидит в баре. And drinks vodka. Пьет водку. Or goes to a football match. Или на футбол. We are not happy to associate with non-devotees. Не очень-то нам нравится с непреданными общаться. We want to associate with devotees. Мы с преданными любим общаться. As much as possible. Как можно больше. So he says, "Congratulations to you all who have come along." И он говорит,
Поздравляю, поздравления вам всем, кто пришли в одиночестве. Это значит, что вы пришли из Царства Бога. And that's the place where you will return. Это значит, что вы в это место вернетесь. Now that nobody ever told me this. I've been in church for so many years in my life. I never heard that I came from the kingdom of God. Столько лет в своей жизни мне никто не сказал, что я пришел из Царства Бога. I never knew that I was somewhere else before I had this body. То есть я никогда не знал, что я где-то еще был до того, как прийти в это тело. What I was taught was the bodily concept of life. That I was the beginning of my life is 1946. Все, чему меня учили, это материальная, телесная концепция жизни. Начало моей жизни было 1966. That's a life before. До этого я ничего не знал. But here it says, right in scripture. Прямо в Писании это говорится. That you have come from the kingdom of God. Что вы приходите из Царства Божьего. And that's what our philosophy is. We all came from the kingdom of God. В этом и есть суть всей философии. Мы все приходим из Царства Бога. Now we are in the material world. Но теперь мы находимся в материальном мире. And now at least we find we want to go back where we have come from. И теперь наконец мы выясняем, что мы должны вернуться обратно. And we will go back. И мы вернемся. By doing something that Prabhupada has given us. Через то, что мы будем делать что-то, что мы Прабхупада дал. Люди не знают, что делать со своими жизнями. Они сидят просто в саду и смотрят на свою капусту. Я тоже сидел в этом саду, там же самое. And I'm chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, I can sit there all afternoon chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama. Prabhupada has given us something to do. Prabhupada нам дал что-то, чтобы делать. We can all participate in the worship of Radha. Мы все можем участвовать в. We can make flowers. We can make flowers. Можем делать готовить. Govinda Maharaj сказал. Bhakti Vrinya Govinda Maharaj, he said, we can cook for the deity, we can bring flowers for the deity, we can even sew outfits for the deity. There's no reason why all the outfits should be made in Vrindavan. We can also make them here. What outfits, the dresses of the deity? Bhakti Vrinya Govinda Maharaj сказал, что мы можем готовить для божеств, можем одежду делать для божеств, можем. Like for example, There's an art. You can see it on the internet. Не обязательно из Вриндавана даже одежду привозить. There's an art to cut fruits in such a way that they look like flowers. Вырезать можно фрукты так, что они будут выглядеть как цветы. You can, there's an art. You get a particular kind of knife, and then you can take a pear or an apple, and it looks like a flower. Из яблока можно вырезать. Есть специальный ножик, которым можно вырезать разные формы, и яблоко будет выглядеть вот прям как цветок. And you should learn this. How can you learn this art? Это искусство целое, ему можно. And this way, the object to the deity, which looks like a huge basket of flowers, but actually they're just fruits. Преподносим божествам цветы, хотя это на самом деле корзина из фруктов. You just go on the internet and try to find it. В интернете это можно найти. And you can make dresses for the deities. И одежды можно божествам делать. Beautiful dresses in the Vrindavan mood. В настроении Вриндавана. It should be. In a way, Krishna likes to dress. Таким образом, как Кришна любит, чтобы его одевали. We shouldn't concoct. Не сами. Like I remember, one time we had our Janmashtami festival in our temple in Dublin. И однажды был Janmashtami, как я помню, в Дублине. And the pujari, he told me, I will have a very special outfit. И пуджари сказал, у меня очень особенная есть одежда. And I said, what is it? He said, I won't say it. Я спросил, что же это такое? He said, it will be very special. Очень и очень особенное. So, the Indian ambassador was there. Indian? Yeah. Индийский посол там был. And so many dignitaries came. И много официальных лиц пришли. And we were all waiting that the curtain opens. И они все ждали, когда же откроется занавес. And there were big gornitai deities on the altar. Вот такого роста были гornitai на алтаре. And then with the curtain opens, we saw that they were dressed in fur. В мех они были одеты. In white fur. They looked like rabbits. Как кролики. They had fur heads
hats. Like people live in Russia, they have fur hats on their heads. Знаете, в России есть меховые шапки. They have fur dresses, you know. It was artificial fur. Очень искусственная. Искусственными. Not from animals, but they look like in Siberian forest. Сибирский лес. All the Indians were laughing. They'd never seen such a thing. Все индийцы удивились, что сибирские лесы раньше никогда не видели. That's just Russian fur. Русская шапка, например. There was not in winter, it was in the middle of summer. Это середина лета была, не зима даже. So, we shouldn't speculate like this. Вот так додумывать, спекулировать, наверное, не надо. We kept him, but we told him, you'll never design an outfit again for the rest of your life. Уволили этого дизайнера. It was a shock of my life. Шок всей жизни был. Our temple was full of people expecting a 12-year-old fantastic outfit. Ждут фантастического чего-то. Открывается мех. Шапки. They look like Russians in winter. Русские зимой так выглядят. It's a Russian outfit. Русский выход, русские одежды. So we should of course understand that we can't dress Krishna like this. Мы должны понять, что так Кришну одеваться мы не будем. We should understand that Krishna has his own style of dressing. У Кришны есть свой собственный стиль. Actually, Radharani also. На самом деле, Радхарани. Just like, for example, when you see a couple. Когда вы видите пару. The husband dresses in one way, the wife dresses in another way. Жена одним образом одета. Because they're persons. So we have this style in our society from the beginning. You know that I was talking with our minister for deity worship about it. Kavacha. We have this tradition that they look exactly, that the outfits are the same color. The colors are the same. You saw today that the colors are the same. Что цвет должен быть одинаковый у Радхи и у Кришны. But that's just because the people who make the outfits are lazy. Это потому что люди, которые занимаются вот этим украшением, они на самом деле ленивы. Actually, Krishna should dress in one type of color, and Radharani dresses in another type of color, matching colors. На самом деле эти цвета должны подходить друг к другу, но Кришна должен быть одет в один цвет, Радхарани в другой. The ornaments should be the same, so that the deity dresses they're connected with each other. Орнамент должен быть тем же, чтобы божества были связаны друг с другом. But there's also difference. Но тоже есть разница. Because Krishna is a male and Radharani is a female. Потому что Кришна мужского пола, Радхарани женского. And every girl knows she will dress differently from every other girl in a different occasion. И каждая девушка знает, что она по-другому оденется, чем другая девушка. На каждое событие. Because that's the nature of girls. Потому что это природа женская. I remember at one time we had many cows in Ireland. У нас одно время было очень много коров. And I used to brush these cows. И краской их красил. And they liked it very much. Очень нравилось. To be beautiful. And then I realized, well, they're women. Потом осознал, они же женщины. Коровы. The cows are women. They like to be beautifully dressed, and their ears very nice. And они очень любят вот это, у них уши красивые, одеты они красивые. It took me some time to understand it, why they appreciate it so much. Заняло какое-то время, чтобы понять, что. Because they're girls. Лошади. And girls like to look nice. Женщины, они очень любят красиво выглядеть. So in the same way, Radharani should look in a particular way, Krishna in a particular way. Также и Радхарани должна особенным образом выглядеть, Кришна должен. The whole thing is extremely personal. Все вещи очень чрезвычайно личностные. The worship of Radha Krishna. Почитание, поклонение. And so we as persons can develop a personal relationship to Radha. Таким образом, личность может развивать личные отношения с Радхой. So I think something very incredible happened 2 days ago.
Я думаю, что-то чрезвычайно особенное произошло два дня назад. Because we are slow, it will take us some time to understand it. И это займет у нас какое-то время, чтобы понять. This is actually an incredible event. Это чрезвычайно важное событие. That Sri Sri Radha Govinda came to Omsk. Sri Sri Radha Govinda пришли в Омск. And I'm sure our life will never be the same. Поэтому наша жизнь никогда не будет той же. Sri Sri Radha Govinda ki. Jai. Sri Radha Govinda ki. Jai. Sri Radha Govinda ki. Jai. Hare Krishna, Hare Krishna.
Витху Прабу сказал, это потрясающе.
Россия спасет мир. Yes. I'm completely convinced of this. Вы говорите, что он в этом убежден. It's up to us to do it. Yes. Петр говорит, да, это так, несомненно, это только от вас зависит, чтобы это случилось. Вот, я хотел сейчас рассказать два слова о новостях Бхактивинода-Кшивамсы, потому что мы тут провели некоторое время. Сюда Матша Прабхупада не приезжала несколько недель назад. Вы видели ее на Джанмаштаме. Я тут провел последние три дня, общаясь с преданными. И сейчас, судя по всему, мы сможем совершить некий прорыв в развитии Бхактивинода-Кшивамсы. Потому что по всей стране Бхактивинода-Кшивамсы развивается успешно. Сейчас уже не только в Москве под 60 групп, уже в Барнауле 20, в Петербурге 11, в Нижнем Новгороде 16. У нас Омск чуть-чуть отставал в этом плане. Но я думаю, что сейчас все начнет развиваться более успешно. По милости Шри Рады Говинды появился такой замечательный храм. И наверняка будет приходить много людей, много новых людей. И цель Бхактивинода-Кшивамсы просто позаботиться о всех этих новых людях и помочь им стать успешными и полноценными членами нашего движения и затем научиться сами вести такие же группы. Бхактивинода-Кшивамсы — это удивительная программа, она дает любовь, заботу, поддержку, обучение, семью, преданных, друзей. И она помогает каждому преданному найти свое место в этом движении, тоже стать проповедником, стать духовным лидером. То есть таким образом продвигаться духовно на протяжении всей жизни, а не только первые несколько лет. Я не буду сейчас много рассказывать, но я просто хотел призвать тех преданных, которые еще в Бхактивинода-Кшивамсы не входят, подумать о том, что вы тоже можете найти тут свое место. Для начинающих преданных это возможность включиться в действующие группы Бхактивинода-Кшивамсы и стать членом одной из групп, обучаться. Для преданных более опытных это возможность тоже начать вести Бхактивинода-Кшивамсы, каким образом найти свое место в этом движении. Просто если вы об Бхактивинода-Кшивамсы знаете не так много, хотел вам кое-что показать. Это вот книга совершенно замечательная, книга Матши Прабхупады, называется «Ты можешь проповедовать». Это документальная история о том, как просто пара грехаст из Индии переехала в одну мусульманскую страну, начали проповедовать по методике Бхактивинода-Кшивамсы и за 12 лет создали общину в 3000 преданных. Представьте, одна пара грехаст за 12 лет создали общину из 130 групп и 3000 преданных. И суть в том, что это может сделать любая пара грехаст, если заниматься этим серьезно, следовать этой методике, то можно сделать то же самое. И этому-то они обучают по всему миру. И вот там все книги, которые есть на столике, это подробное описание того, так сказать, как это правильно делать. Другое — это изначальный учебник по Бхактивинода-Кшивамсы, учебник Джаганнатха Махараджа. Программа Бхактивинода-Кшивамсы вообще была разработана в ИСККОН Джаганнатха Махараджа по просьбе GBC. Как инструмент развития вайшнавских общин, динамичных и успешных больших вайшнавских общин, к 96-му году, году столетия Шрилы Прабхупады. Вот все эти идеи изначальные Джаганнатха Махараджа, они находят свои учебники. Тут вся философия Бхактивинода-Кшивамсы, идеология, все ссылки на Шрилу Прабхупаду, на читание Шрилы Прабхупады, основные идеи, секреты успеха, это все в этой книге. Там еще есть много других, хотел вам еще одну вещь показать. Недавно вышел такой фильм очень интересный. Один преданный сделал художественный документальный фильм о судьбе четырех преданных из московской Бхактивинода-Кшивамсы. Там можно будет увидеть, как это работает. Вначале они сыграли сами себя, какими они были до сознания Кришны. Потом он их снял их такими, какими они пришли в сознание Кришны. И потом еще через год, какими они стали. Сейчас они в Москве уже ведут сектора, круга. Одна Матаджи вообще сейчас приезжает в Малайзию и будет заниматься развитием Бхактивинода-Кшивамсы в Малайзии. Вот это то, как быстро преобразуются, совершенно растут преданные на Бхактивинода-Кшивамсы. Можно из этого фильма увидеть. И последнее, это если вот не видел новый журнал «Золотой век». «Золотой век» — это инструмент проповеди для членов Бхактивинода-Кшивамсы, вообще для всех преданных. То есть, чтобы было что давать своим родственникам, друзьям, знакомым, людям, которые встречаются на улице, какая-то, ну, понятная информация, которая может их приблизить к сознанию Кришны. Вот это здесь. Для этого делаются эти журналы. Последний номер посвящен святому имени. Предыдущий номер там тоже есть на столике, посвящен теме реинкарнации. Кто хочет, может этим воспользоваться. И последнее, хотел бы представить, что у нас сейчас сформировалась уже организационная структура развития Бхактивинода-Кшивамсы в Омске. Преданные, которые будут этим заниматься, должны дать свои благословения. У нас будет два лидера округа, которые будут курировать все Бхактивинода-Кшивамсы в Омске. Это Расавид Прабху и Матхара Шимарани. Шимарани здесь?
Вот, Мадзо Шимарани, вот, Жасавит Прабу. И также у нас будет секретарь омской боксилингши, это Матаджи Никунджи Невасиня. Она у нас есть? Никунджи. Вот. Давайте, во-первых, их благословим, потому что у них будет очень важное служение. Помилуйте всех омских преданных, они будут пытаться здесь служить вам, развивая бхактивликши. Если у вас есть какие-то вопросы на эту тему, пожалуйста, обращайтесь. Если вы хотите присоединиться к группе бхактивликши, вы знаете кого-то начинающего преданного, кто нужно присоединиться к группе бхактивликши, вы хотели бы вести бхактивликши, научиться, или знаете кого-то хотел бы вести, пожалуйста, вот к этим преданным можно обращаться, и они будут занимать всех служений. И тогда, конечно, тут скоро будет очень много преданных. Потому что бхактивликша, она, если делать все правильно, растет 1,5-2 раза в год. Сейчас тут 6 групп, то через год будет уже, наверное, 15, может быть, потом 30, потом 50, и тогда сильно община в Омске будет расти с такой скоростью, с которой она должна расти. Что, возможно, вы слышали, существует много предсказаний о наступлении Золотого века в России, и некоторые из них говорят о том, что Золотой век начнется с Омска. Я слышал это неоднократно в исторических кругах. Вот. И, ну, собственно, появление божества Рады Говинды говорит о том, что, скорее всего, это правда, что это какое-то такое благоприятное место. И теперь просто нужна хорошая, большая, растущая вайшнавская община. И если бхактивликша будет развиваться, то это будет происходить. Вот. Большое вам спасибо за внимание. Давайте еще раз все благословим друг друга, чтобы омская община росла. И мы все вместе могли служить божеством вообще Рады Говинды. Аллилуйя! Если кто-то хочет взять какие-то книги или диски, пожалуйста, подходите. И если кто-то хочет записаться в бхактивликшу, то тоже, пожалуйста, подходите. Thank you very much. Thank you. Давайте поблагодарим Агни Рамуни за его теплую. Доброе сердце, очень горячее. Он всегда приезжает к нам, невзирая ни за что свою занятость, всегда уделяет нам время. Лично я чувствую огромную заботу лично от него. Моя личная благодарность вам. Я думаю, что все присоединятся. Мы давайте тоже благодарим Агни Рамуни, чтобы он преодолел все препятствия, чтобы его сердце, свое сердце уместило нас всех. Харио! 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 Москва-театр Киев! Да! Московский театр Киев! Да! Агни Рамуни Прабу Киев! Да! Притху Прабу Киев! Да! Радха Говинда Ки! Да!